О. Добрый день. Я король. Дорогие мои. Добрый день, Ваше Величество. Не знаю, почему понравилась ваша усадьба. Так что решите погостить у вас нет вот, несколько дней. Должен предупредить. Гости мы беспокойные. Я страшный человек. Да. О, тиран деспот, Коварин Капризин, злопамятен. Кто-нибудь поди сюда, ну ты, ну поди сюда, я говорю. А? Поздоровайся. Видите, что делаю? А? И самое обидное, не я в этом виноват. Правда? Правда. Ну иди, все, свободен. Не виноват. Предки, Виноват. Прадеды, прабабки, внучатые дяди, тети разные, про отцы ну, и про матери. Ну, в, жизни вели себя как свиньи последние. А сейчас я расхлёбываю их прошлое. Ну, паразиты. Вот одно слово. Извините за тонкость такой, грубость выражения, резкость сейчас. Говорит. Паразиты. Вот и всё. А сам я по натуре добряк умница. Люблю стихи, прозу. Музыку живу здесь, рыбной ловлю люблю, кошек, да, я кошек люблю. Но иногда такую выкинешь, что просто на душе второе цел. А что делаешь? Весельчак. Да вы тоже веселый. Хозяйка, дай-ка три вокала. Драгоценное, трехсотлетнее королевское вино. Отпразднуем нашу встречу. Ну, со свиданницем за это дело до дна. Не пей. Почему? Обидеть хочешь? Гости обидеть. Тише, не дома. Не учи меня. Я глазом моргну министр спишется, выразу сожаление и все. Хоть дома, хоть не дома. Пей. Не пей. Почему? Вино отравленное. Какое? Отравленное. Что придумал, подлец? Тогда пей первый. Точно, вино отравленное. Зачем выбрасывать-то? <звук> не хочешь, не пей. Выли в бутылку и все. Где теперь я достану? Хорошего. Ну, в дороге вещи необходимые. Здесь, стыдно, на Величество. Ну, стыдно. Ну, я при чем? Я не виноват. А кто? Дядя. Вот тоже так бывало в компании, разговориться с кем попало. Наговорит на себя с три а душа у него тонкая, деликатная, легко уязвимая. Ну а что потом не мучиться, возьмет и бывало, отравит собеседника. Подлец. Скотина, формина. На вы, вы не стыдно. Только не надо, сейчас вы, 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 начнешь говорить, надо отвечать за все да. самому. Не сваливать вину на товарищей, соседей, жену. Ну что, я все знаю, я не гений, это да выше моих человеческих сил. Я король, просто король, обыкновенный король. Хоть пруд пруди. Ну что, мы понимаем друг друга, чего притворяться? Вы меня, я вас, и не надо хмуриться. Ну чего, живы, здоровы, слава богу, остаемся здесь, придворные. Располагайтесь, как дома, в гостях-то, и музыку. Скажите, пожалуйста, король, а что, принцесса тоже... Ну что вы, что вы. Она совсем другая, она добрая, славная. Мне трудно ей со мной приходится. Мама умерла, когда принцессе было 7 минут от труду. Так что вы не обижайте мою дочку. Король. Да я перестаю быть королем, когда думаю о ней, вижу. Дорогие друзья, какое счастье, что я так люблю свою родную дочь. Необыкновенная. Совсем не похожа на королевскую дочь. Бывало, придешь в детскую, стыдно сказать, сам себе становишься симпатичным. До смешного доходила. <свят> <свят> Сидишь, подписываешь кому-нибудь смертный приговор и хохочешь, вспоминая ее смешные шалости словечки. Эгоист. Проклятый. Так, привык отдыхать возле ее душой, что стал бедняжку оберегать от всего, что могло бы ее испортить. Вы понимаете? Вы небось знаете, что такое королевский дворец? Еще бы. Но. За стенкой. Люди друг друга давят, душат, братьев, родных, сестер. Душат. Словом, идет повседневная будничная жизнь. Заходишь на половину принцессы, там разговоры о хороших людях, поэзия, музыка. Споры, отдыхаешь. Рухнуло все это из чистого пустяка. Я помню, как сейчас. Сижу, в субботу, работаю ну, проверяю доносы министров друг на дружку. Вдруг стук, а дочка рядом сидит. Вышивает мне шарф камениным. Значит, мирно, тихо, все, птички поют. Стук входит в Докладывает. Приехала эта тетя, герцогиня. Я ее терпеть никогда не мог. Визгливая баба. Я говорю, церемейстру, скажи, у нас нет дома. Ну, пустяк, верно? Верно. Для нас с вами. Потому что мы люди, как люди. А моя бедная дочь упала в обморок. Папа сказал мне правду. Вот с этого все и началось. Стал скучать, задуматься. К хорошему это не приведет. Я растерялся. Во мне проснулся дед с материнской стороны. Он был неженка. При малейшем Большим... несчастье замирал, ничего не предпринимал. Надеялся на лучшее. Когда при нем душили его родную жену, любимую, он стоял возле и уговаривал. Потерпи, может, обойдется. Хороший мальчик. Хм, куда уж лучше.